Я сейчас дышу свободно благодаря Элевейту. Избавилась от многолетнего хронического бронхита и приступов надсадного удушливого кашля. Ранее десятилетиями я применяла сильнодействующие антибиотики и даже прибегала к ингаляторам, потому что уже присоединился астматический компонент. Теперь все это в прошлом. Я гипотоник, давление сейчас в норме, сонливость, вялость, апатия, все прошло. Я бодра, энергична. И приятный бонус, минус 9 килограмм за 2,5 месяца растаяли незаметно и не возвращаются. Поэтому именно с клеточным питанием BeEpic я вернула свое здоровье.